Ух, наконец-то утро. Так, но мне все-таки интересно, что тут записки. Так, Если вы это читаете, значит вам это хорошо повезло. Уже целый месяц, как идет зомби-апокалипсис. Мы до сих пор не можем найти объяснение, почему он произошел. Но одно мы знаем точно. У нас есть специальное вещество, которое можно его обезвредить в нужный момент. Но это вещество находится в зараженном городе. Ваша задача, если вы еще живые, найти вертолет, он находится возле фермы. Взять оружие со склада, я для этого и подготовил. И поехать в тот зараженный город. Карту вы найдете в вертолете. В заброшенном доме есть специальное лекарство, которое вам поможет от укусов зомби. Ага, интересно. Вы не знали, что будет зомби-апокалипсис, поэтому я решил продать этот дом, чтобы могло вам повезти. Эти зомби боятся дня, поэтому днем на них охотиться не нужно. Будьте осторожны. Еще кроме зомби есть опасные зараженные места. И еще то, что меня укусил зомби, и я стал заражаться. Я нашел своего друга, и мы закрылись в клетке. Так это были они. И потом я делал вещество, которое из-за этого укуса я не мог говорить. Да и стоп, я же его видел, он же не мог говорить. Точно, это же он был. И в нужный момент я стану зомби, если меня кто-нибудь найдет. Поэтому, если вы меня найдете, убейте меня, я стану зомби. Если вы меня не убьете, когда я смогу вас заразить. Поэтому будьте здесь осторожны. Это база зомби, Тут раньше было кафе с людьми, но однажды вирус ее разрушил, и там было очень опасно. Дверь не успел закрыть. Потом... Эта взлетная полоса была для самолетов. Самолеты все были уничтожены, а некоторые сгорели. Ну все, я надеюсь, что вы найдете лекарство, спасете мир от зомби-апокалипсиса. Ну и все. Странно. Теперь только одно остается. Стоп. Ага, он сказал, что вертолет где-то там находится, за фермой. Значит, надо поискать. Окно кто-то разбил. Ну ладно. Так, надо подготавливаться к бою. Надо пойти на базу сходить. Так. Почти добрался. Так, оружие на месте. Угу. Так, что бы мне пригодилось? Винтовка. Вот. Это. Вот это. Это. Это подгодилось бы мне. Шлемы. Точнее, броня. И ботинки. Ну, мне бы еще этот пистолет сгодился. Я возьму еще на всякий случай базуку. Возьму себе дубинку.
Вот такой автомат. Не знаю, может еще миниганчик взять? Нет. И ну, самое главное, в зомби-апокалипсисе, это арбалет. Так. Можно еще что-нибудь тут взять. У меня еще немножко места осталось. Ну и вот это автомат. Все остальное я оставлю для других. Так, ерунду. Железо мне не надо. Картина, этот. Заборчик тут. Таблички тоже мне не нужны. Так, теперь самые главные патрончики. Вот такое надо. Угу. Так, эти. Еды. Нет, не тыкву. Стоп, я ботинки не одел. Ну все, теперь спецназ настоящий. Ё-моё, мне телефон, блин, опять звонил. Покинул арбалетик. Он сказал, что в сарае есть. Так, теперь беру оружие. Это... Угу. Винтовочку. Ну и пак есть еще. Так, теперь только одно. Осталось дойти вон до туда. Фух. Теперь следующая задача. О, нет, нет. Патроны! На! Он автомат сломал. Ау! Мне попал! Ай! Блин, патроны. Патронов нету. Это я не подумал. Стоп! Я забыл антиран взять. Быстрее, здесь время. Я не хочу быть здесь. Там вроде бы маленьким шрифтом было написано, что у меня есть время до утра. Это ерунда. Что за удача передачи? Серьезно ли? Вот он, антиран. Так, меня вроде бы никто не укусил. Ой, как-то стало легче. Думаю, все хорошо. Ну все, мне надо быть там. Скорее, скорее, скорее. Я уверен, что он все-таки там, вертолет. Надо быстрее бежать. Блин, опять автомат мне в руки попался. Я сейчас буду стрелять с пулемета. Я думаю, что он где-то тут. Что-то горит. Вертолет. Отлично. Я спасен.